Здравствуйте, мои замечательные зрители! Добро пожаловать на мой канал. Сейчас мы с вами сделаем чистку и отливку. Думайте, пожалуйста, о себе и людях, которые вас интересуют. И мы начинаем. Что важное сегодня откроется для вас? Перемены идут большие. Цели остаются теми же, но вы будете менять способы достижения целей ваших. Что-то будет очень здорово меняться. Кто-то будет менять работу. Созрели вы уже к этому. Кто-то будет менять свою личную жизнь. Тоже созрели к этому, если не устраивает вас что-то. Цели, да? Быть счастливым, быть здоровым, быть богатым. Почему нет? Так, методы будут меняться. Какая-то женщина ищет защиту. Смотрите, может быть, это, конечно, прямое обращение, например, там в полицию, допустим, да, либо к адвокату. Но может быть, это защита просто от несправедливости, не обязательно к государственным службам обращения, да, а поддержка, защита, в конце концов, от мужчины любимого, да, либо вы хотите встретить человека, с которым вы бы уверенно себя чувствовали в жизни. Здесь вам совет идет. Вы знаете, что вам какие-то, скажем так, предложения на этот счет идут, но вы их не видите. То есть вам нужно немножечко, не знаю, открыть свое сердце, открыть свой кругозор, позволить вот этим людям и обстоятельствам зайти в вашу жизнь, которые вам помогут. Потому что вы вот смотрите только вперед, а надо еще, знаете, и по бокам смотреть, то, что к вам подходит. Вы просто как не берете почему-то шансы, они есть. Мужчина какой-то наблюдает за женщиной. Такой смешной. Сейчас объясню, почему смешной. Вот как я его увидела, знаете, видны только глаза и нос. Остальное он все спрятал. Как например, знаете, как сверху капюшон, а здесь, например, свитер. Но сейчас свитер это тепло же, да, навряд ли кто-то будет в свитере ходить. Но нос вижу и глаза. В общем, глаза, наблюдение. Нос, может быть, здесь акцент на нос, да, когда, может быть, у человека крупный нос с горбинкой. Акцент какой-то идет. Так, человек наблюдает за женщиной. Такое вот ощущение, не знаю, я от этого мужчины идет такая энергетика, как он как собственник, да, что это вот мое. Может быть, конечно, ревнивый какой-то мужчина есть у вас, да, либо кто-то влюблен, так вот прям вот одержимость идет какая-то, понимаете, наблюдает вот такой мужчина за женщиной. Кстати, если кто-то из вас тут подумал, что идет опасность, нет. Вот если бы вы видели, в каком он вазончике стоит, опасности нет от него. Вот это вот голова, в таком вазончике смешном. То есть это может быть издалека. Кто-то так себе там решил, что вот вы будете только его, да, но он вам не может причинить никакое зло, скажем так, либо беду. Либо просто вот человек сейчас так настроен, да, но чтобы действовать как-то там негативно в вашу сторону, я не вижу, но наблюдение четкое есть. Так, идет коронование. Какой-то женщине одевают корону на голову. Как я уже много раз говорила, когда я вижу такую картину, это у нас, конечно, какое-то повышение, например, по работе, продвижение по карьерной лестнице. Это у нас признание, да, ты королева моего сердца, признание в любви, приглашение, предложение, вот что-то такое. Либо реальное, да, может быть, вы участвуете в конкурсе красоты, и будете вам тогда первая на этом конкурсе, да? Либо реальная вот корона. Свадьба еще, на свадьбу одевают, да, или другие какие-то события важные, когда вот что-то красивое такое водружают на голову. Надевают, правильно? Да. Вот. Вижу зиму, зима.
И снег вокруг. Это, конечно, неожиданности. Это идет какое-то неожиданное событие, либо неожиданную новость вы узнаете. Она вас как бы заденет, она вас трогает, будет, тронет, потому что это что-то важное для вас. И очень неожиданное. Знаете, есть выражение «снег на голову». Ой, как снег на голову что-то прилетело. Вот такое идет. Так, заноза у кого-то вижу в сердце, заноза. Это часто, конечно, влюбленность, может быть, безответная. Когда вот оно ноет, и не можете вы убрать эту занозу, да, вытащить, вынуть. А надо как-то перетерпеть, пережить. Скорее всего, безответная любовь у кого-то идет. Да, есть такое, безответная любовь. Что сделаешь? Время лечит со временем. Даже вы сейчас не поверите, но вы другого человека встретите и будете его любить. Все будет хорошо. И он вас. Вот сейчас такой момент в жизни. Такое бывает. Вспомните, вы тоже кому-то, да, отставку давали когда-то в жизни своей, правда же? Так, не потому, что вы там недостаточно хороши, а может быть, сердце у человека просто на данный момент, когда вы встретились, сердце его занято. А если занято, как там можно поселиться в том сердце, да, если оно занято? Так. Какой-то отдых идет, релакс. Скорее всего, отпуск, либо кто-то устроит себе, скажет: так, вот пару дней никто мне не звоните, не трогайте меня, хочу отдохнуть. Очень будет вам в плюс, для здоровья хорошо. Какой-то вам надо идет восстановительный такой пройти ритуал. Так. Какой-то мужчина идет к женщине так медленно, прямо как черепашка. Здесь, может быть, никак не встретитесь, да, все договариваетесь, оно все откладывается. Либо, допустим, встречи есть, но они все время на одном уровне. Допустим, встречаетесь уже год там, или 2, а он ничего и не предлагает, да. Ой, такое ощущение, знаете, что будет ускорение у этого человека. Вот как пропеллер кто-то этой черепашке ставит. Какое-то будет ускорение. Может быть. Может быть. Это ускорение вы ему и дадите, да? Скажете: дорогой, да мне надоело тебя ждать. Вот. Будет что-то меняться, начнет быстро действовать. Но для этого будет какой-то ему внешний, конечно, такая, знаете, внешнее действие. То есть однозначно здесь либо вы ему скажете: мне надоело, да, такой формат отношений. Вот. Либо сам что-то дойдет ему, да, что вы в конце концов можете и уйти. Он может вас и потерять. Вот как-то начнет быстро-быстро действовать. Так. Идет знакомство с очень денежным человеком кому-то. Мужчина взрослый, успешный. Как-то очень много занимался все карьерой своей и как бы не построил вовремя, когда все, семью. И сейчас вот настроен именно на семью. Вот я вижу, что вы подойдете друг к другу. Подойдете. Дома он не хочет о делах говорить. Ему этого достаточно на работе. Поэтому все вот эти партнерские его союзы, да, встречи с кем-то. Вот он чувствовал, что это не то, не его. Он хочет прийти домой, а там, знаете, котики, цветочки, детки. Вот такое что-то. Сведет судьба людей, подходящих друг к другу. Ожидайте. Так, решается какой-то денежный вопрос. Будете довольны. Возможно, это, конечно, просто работа. Находите хорошую работу, либо получаете какое-то повышение, либо там премии. Но премия — это больше такое одноразовое дело, да. А здесь я вижу все-таки постоянный доход. Поэтому это что-то такое будет. Или, знаете, дополнительную, может быть, еще какую-то работу организовываете. Довольны будете в финансовом плане и будете говорить себе: ай, да я умничка, да, ай, да я молодец. Так. Какие-то люди сидят, отвернулись друг от друга. Сидят так близко-близко. Прямо прикасаются друг к другу, да. И отвернулись. Тут обида какая-то.
Какая-то печалька поселилась между людьми. Но это вообще совершенно родные люди, любящие друг друга. Конечно, вы помиритесь, примирение идет, все будет нормально. Берегите друг друга, берегите. Зачем же? Тут какие-то такие мелочи, ну, скажем так, терять эти счастливые, что ли, дни, когда можно быть счастливыми, а вы, наоборот, с такой сидите с обидой, с какой-то болью в сердце. И из-за мелочи. Вот, что я вижу, что совершенно какая-то мелочь. Так. Сообщите, придет новость, придет какая-то важная. Вы знаете, это связано с делами. Это может быть, например, клиент какой-то появится, который был очень таким для вас выгодным, постоянным, да, и, допустим, куда-то уезжал или еще что-то, да, появится, напишет, скажет, можно я приду. Вот такое вот что-то, будьте рады такому возобновлению какого-то партнерства, выгодное очень для вас, и будет идти вот такой момент возобновления. Так, вот здесь вижу, в дорогу собираются люди, но здесь не один человек и даже не два. Здесь как компания идет, что ли, несколько человек, собираетесь куда-то. Рюкзаки, то ли чемоданы, что-то такое. Вот. Ну, все пройдет успешно. То, что вы запланировали, все пройдет успешно. А может быть, это родные люди, семья. Ну, как бы, да, больше, чем 2 человека. Может быть, друзья. Вот такая вот дорога. У вас в этой дороге будет один человек, который все время всех тормозит. Он такой медлительный немножко. Вот. И немножко, конечно, как бы раздражает, что из-за него все должны все время задерживаться. Ну, такой типаж у человека, что сделаешь. Так, дальше. Лампа Аладдина. Ну, когда я вижу лампу Аладдина, это четко понятно, что будет сбываться какое-то такое заветное желание. Такое важное для вас. Что-то мечтали о чем-то, да, намечтали себе, и сбудется. Смотрите, конечно, большинство желаний зависит от нас с вами, да, будем очень постараемся, и сбудется. Но есть, конечно, вещи, которые, да, мы не можем сами сделать так, чтобы они сбылись, потому что они зависят от 2 людей, да, это вот любовные дела. Ну, чтобы быть с любимым человеком, надо, чтобы он тоже этого хотел, правда же? Поэтому здесь будет либо, знаете, вот то, что связано со здоровьем, да, нужно к этому стремиться, да, здоровый образ жизни, хорошее питание и так далее, спортом. Но все равно, по большому счету, многое, скажем так, в руках у высших сил. Поэтому, может быть, что-то связано со здоровьем здесь будет именно какая-то большая-большая мечта сбываться. Ну что, давайте посмотрим, что у нас с этой стороны. Так, по мелкому, но я думаю, вам видно, я даже ближе покажу, да? Видите, сколько мы вылили всего. Пусть по мелкому, но это все препятствия, но все поле практически. То есть практически все, кто сегодня на отливочке, что-то вы уже нахватались, да, и мы сейчас это все уберем. Что значит по мелкому? Это значит не серьезные какие-то порчи, да, но с глаз, какие-то пожелания в спину. Бывает, говорю уже, человек что-то ляпнет, не задумываясь, что у него такой язык, что оно может и сбываться. Да, вот это мы все будем убирать. Так, какие-то, если, как я уже часто говорила, мы, бывает, ходим не теми дорожками, да, не теми тропами, куда-то вступаем в какую-то воду, кто-то делает там, себя чистит, да, выливает какую-то грязь, а другой человек возьмет и ступит, а потом шлейф этот таскает за собой, и начинает все портиться. Вот это мы все сегодня и сейчас, в этот момент мы счистили, и вы чистенькие пойдете дальше
проживать этот день и свою прекрасную жизнь. Так, вижу малыша. Скорее всего, идет новорожденный. Такое ощущение, вот, что кормление вижу сейчас, да, мамочка и малыша кормит. Очень большая любовь, большое солнце, ну вот, да, большое счастье, большое сердце, такая вот радость. Очень желанный ребенок. Скорее всего, у кого-то идет либо роды, благополучный ребеночек, вижу просто прекрасный, либо беременность, а я просто как бы ситуацию вижу дальше, да, показано мне, что все будет здесь хорошо и все будут счастливы, большое сердце. Так, вот вам покажу даже. Вот малыш, видите, вот он малыш, вот оно сердце, видите, все, вот она мама. Так, кормление идет. Я здесь еще расскажу вам одну штуку. Есть один человек в вашей жизни, который возомнил себя очень высокого мнения о себе, а сам на самом деле пустышка. Видите, вот стоит Наполеончик. В том плане, что человек мнит о себе больше, чем оно есть на самом деле. Это может быть какой-то знакомый, какой-то родственник, какой-то человек рядом с вами. Вы знаете, он будет потихонечку, скажем так, терять свою эту уверенность, как бы, скажем так, вы скажете, а мне это зачем, меня как это касается? Вас касается, потому что вы в каком-то тесном контакте. Скорее всего, вас, я думаю, нагружает. Вот человек как будто учит вас жизни, показывает рукой, куда надо идти вот в этом направлении. Ты неправильно живешь, допустим, ты не то учишь, да, ты не того любишь и так дальше. Вот здесь у этого человека будет такое, знаете, скажем, потеря своих позиций, они у него ложные. Посмотрите, он весь прозрачный. И человек перестанет вас наконец-то учить жизни, потому что ему самому подсказка нужна, понимаете? Ему самому надо, чтобы кто-то ему подсказал. И для вас это будет очень большое облегчение, потому что вы устали от этого человека. В конце концов, может, это будет начальник какой-то или начальница, которая уже вам в печенках, да? Вот здесь будут такие метаморфозы происходить, что вы вздохнете, скажете, ну фух. Ну, а человек получит свой какой-то большой и серьезный жизненный урок. Так, вижу цифры. 5, по-моему, 5, 55, может быть, у кого-то. Обращаем внимание, цифры такие, они у нас акцент дают на что? Может быть юбилей. Вокруг, кстати, очень все светло, светло и красиво, скажем так. Юбилей, может быть, у кого-то пройдет замечательно, скажем, получите поздравления, там подарки, все, что вам бы хотелось. 5, может быть, это ваш номер дома, либо номер квартиры. Может быть, билет вы купили с таким номером, да, и вас как бы волнует, ну, как все пройдет, путешествие. Либо вы продаете, либо приобретаете квартиру. Ну, продаете чаще, скорее, да, если уже номер известен. Здесь все пройдет чистенько. Очень красивая, чистая вокруг энергия идет. Энергия благополучия, удачи, какое-то спокойствие, гармонии и чистоты. Поэтому, вот, может быть, кто-то, например, вот вы сейчас 55, думаете, жизнь закончилась, все, уже ничего хорошего не будет, то вот здесь прекрасно видно, что впереди очень много хорошего и прекрасного, и нежного, и все будет замечательно у вас. Ну, вот такая подсказка, такие подсказки у нас на сегодня. Спасибо вам за то, что вы со мной, дорогие мои, за вашу поддержку. Приходите на мой канал «Зеркальное Таро», приглашаю тоже. И до новых встреч. Спасибо, пока.